Всем привет, дорогие друзья, с вами Ацит, и в этом видео я сниму гайд на пачку ветра. Как бы я хотел такое сделать 50 на 50, то есть либо пачка огня, либо пачка ветра. Я выбрал пачку огня, но теперь решил взять уже пачку ветра. Сейчас какая метовая пачка ветра? Мы делаем все по той же схеме, то есть метовая пачка, обычная хорошая пачка, которую можно собрать без доната максимально. И можно ли собрать метовую пачку сейчас без доната? Сейчас метовая пачка — это Зализыш, Гара, Новая Эры, кто не понял, Неджи Хью, Гара и Конан. Почему не Хината, я объясню позже. Итак, ну и Пейн, естественно, Пейн. Сейчас на старте игры любой собирает сначала пачку ветра, за редким исключением, потому что вначале он падает чаще всего. Вот сегодня мне, например, выпало со 100 рандомных фрагментов 2 асума. Вот что вы хотите от этой игры? Сейчас какую вообще сейчас можно собрать себе пачку ветра в начале игры хорошую? Так, первое это, естественно, Пейн. Его можно выбить, его можно купить, его можно собрать с обменника. Но он там, конечно, тоже так редко падает, но если будете крутить с расы, то есть если вы будете обменивать с расы, то, в принципе, шансы повышаются. Я не знаю, почему, как это работает, но это работает. То есть Пейн. Потом у нас идет Наруто РМ, это самый лучший вариант в начале, даже не Минато. Минато он у нас больше такой на позицию танка. То есть, если у вас нет танка, там нет Гара какого-нибудь, то тогда можете ставить Минато, если он у вас есть. То есть, у Веги тоже самого был Минато раньше вместо танка, и у него хорошо все было. Дальше танк. Естественно, только Гара. Вот только Гара единственный хороший танк в пачке ветра. Вот что вы хотите. Ну и из саппортов самый лучший вариант недонатный — это Рачимару, которого у меня нету. У меня аккаунту 6 месяцев, полгода, а Рачимару нету. Это достопримечательность моего аккаунта. Так, как вообще должен ходить ваш строй такой? То есть первым ходит Пейн. Нет, первым ходит Мудрец Наруто, потом ходит Пейн, а потом ходит... Стойте, я кого-то потерял. Стойте, я еще одного не назвал, что ли? Ой, извиняюсь. Ну тогда либо Асума, либо Минато, либо вообще Данза. То есть тогда первым будет ходить Наруто, Рэм, потом Пейн, потом уже безразлично особо. То есть может Гара потом пойти, может потом пойти Арачимара, а потом последним пойти Асума или Минато. Вот как-то так. Хотя Минато желательно... Ну, не знаю, желательно, нежелательно, но чаще всего в пачках ветра он ходит один из первых. Ну, то есть самое главное, чтобы первым ходил Наруто Рэм, а потом за ним Пейн, потому что Наруто дамажит, а Пейн своим первым навыком, помимо контроля, 28% шанс прикрепить эффект контроля, он еще и атакует, а по лоу-хпшным атаковать и одно удовольствие. И, кстати, с 30-м Нингу у Пейна будет 33% шанс нанести эффект контроля, да. Если вы хотите поставить Данза, то его желательно ставить вместе с Орочимару, потому что он дает, по-моему, ему баф скорости. Этому Данза. Вот я помню, спрашивал у человека, почему всегда ставят Данза с Орочимару, почему говорят, что без него Данза бесполезный. Вот мне сказал то, что Орочимару он бафает скорость Данза. Вот как-то так. Можно ли собрать метовую пачку ветра в узах? Ай, ребята. Стойте. Это я еще вам говорить не буду. Потому что у нас осталась Хинаточка. Это не танк. Вот такое вот вам сделаю я утверждение. Вот такое противопоставление вам поставлю. Что Хината это не танк, а саппорт. Вот так.
Потому что все ее навыки, по сути, зациклены на хилке. То есть она будет жить за счет не в своей втанкованности, а танки в этом и заключаются. Суть-то, что они втанкованы, они прочные, как сталь. Она будет жить за счет ХП. То есть, если она живет за счет ХП, это уже сомнение у меня насчет ее прочности. Потому что саппорты, они довольно хрупкие. Да. То есть, это как бы реально саппорт. А Му это только для начальных стадий игры, и то он делает все ради себя, все только ради протекта. То есть нормальный танк это втанкованный, у которого есть несколько этих обязанностей в строю, которые вот, несколько навыков, которые он может делать. И, конечно же, то, что он защищает. Защищает, ну, не весь строй, но как минимум несколько персонажей. И самый лучший пример это Мадара. То есть у него 4 функции. Наверное, даже 5. То есть у него 5 плюшек. Первое, это он очень прочный. Второе, он хилит себя на первом раунде, чтобы быть более прочным. Третье, он бафается. Четвертое, он может атаковать. И пятое, у него есть сусопокрытие, которым он применяет такой навык, типа он берет весь урон на себя. То есть весь урон, который дается тому, у кого есть сусопокрытие, он принимает на себя. А Хината это ж все, это ничего из этого нету, только хилка, вот только хилка, и она постоянно. Вот так вот. Поэтому ее никто и не ставит почти. Ну вот если не хочется там как-то брать Конан, то есть если вы не хотите брать там Конан, у вас негде ее брать, то вот берут Хинату на крайняк. Итак, и главный вопрос дня: можно ли собрать метовую пачку ветра без доната? То есть в вузах за 28 тысяч голды. Можно, но нельзя. Вот такое тоже утверждение. То есть можно ее собрать метовую, но нельзя. Почему можно? Потому что здесь есть все персонажи. Для метовой пачки это Наруто РМ, потом... стойте, нет, можно! Я думал, Конан тут нету. То есть у меня еще и со зрением проблемы. И теперь не знаю, чему я так удивлен, своему зрению или тому, что тут Конан есть. Тогда получается, не можно, но нельзя, а можно полноценно. Ребята, я извиняюсь, я вот извиняюсь. Ну, не доглядел. То есть, вот берем мы, где, Наруто РМ, потом берем Неджи, вот, Зализа, что тут есть Гара, новая эра. Конан тут есть, но Гары тут нету. То есть его можно крутить либо в обменнике, он там чаще, чем Пейн падает. Смотрите, а Пейна-то тут нету. Пейна-то нету. Нету Пейна-то. Стой, Наруто РМ. Неджи. Гара. Смотри. Смотри. Вот в чем прикол. Гара новая эра. Ага, вот чё. Получается, Наруто РМ, ребята, мы убираем из метовой пачки. Все. Это в прошлом. Теперь у нас новая метовая пачка. Это Зализанный, это Неджи, это Конан, это Гаара. И кто? Я запутался. Стой. Танк это Гаара. И потом саппорт это Хината. А потом Зализанный, потом Неджи. А. И Пейн. Пейн тут, кстати, есть. Вот реально, я ничего тут не смотрю, кроме вот легендарного Шиноби за 70 призывов. Вот я ничего не смотрю тут, кроме этого. И то я только на Хаммера смотрю и на недельного. То есть вот так вот. То есть, получается, можно. То есть я же говорил вам, если вы не можете там выбить Гара, то можете ставить Имената. То есть, ребята, третью пачку можно собрать без доната, вы понимаете? Третья пачка из 5.
Ну ладно, с вами был Ацет сегодня. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки. Следующее видео будет про одну из легендарнейших пачек, пачку Инь или пачку Ям. Надеюсь, вам понравился этот ролик еще раз. Всем удачи, всем пока.